Радість, велику радість. що нарешті побачив своїх рідних за вісім місяців. Ми були в аеропорті, в пісках були. Ну, ми в перші хвилі мобілізації, що ми з 26 березня мобілізовані, а то з перших днів, так що дуже багато всього пережили. Ну, Надію, що скоро все закінчиться, бо тут зараз зима дуже холодна. Долгожданий. За 8 месяцев. Больше, чем за 8 месяцев. Все отлично. Настроение боевое. Немножко отдохнем. залежим раны. Обратно в бой. Слава ВДВ. Слава Украине. Задача номер первая. Это была оборона терминала. То есть часть подразделения по ротации у нас заезжала. Вторая ротация оказалась самая длинная. Ребята на терминале провели 17 суток. Вторая задача – это обеспечение жизнедеятельности терминала, доставка продуктов, боеприпасов, воды, вывоз раненых и доставка опять-таки людей на сам терминал. Это была одна из наиболее тяжелых задач, потому что все эти поездки были связаны с прохождением через зону сплошного поражения от огнестрельного оружия противника, от противотанковых средств. И третья задача ⁇ это оборона песков, с чем мы тоже справились в полном объеме, так же как и предыдущие.